гости. В гости к самому необычному мастеру на свете. В гости к шляпнику. Шляпник любит мастерить необычные головные уборы и наряжать в них всех вокруг. И сегодня мы с Алисой научим тебя, как же и ты сможешь дома смастерить свою собственную шляпку. Это же невозможно, подумала Алиса. Все возможно, стоит в это только поверить. Нам с тобой понадобится заготовка, клей ПВА, пена для бритья, пластиковая тарелочка, чтобы их смешать, кисточка, вода. Понадобится нам с тобой краски. У меня это гуашь. Для своей шляпы я выбрала желтый, красный, синий и зеленый цвет. Ты можешь взять любой другой. Ну что, приступим? Для начала я возьму пластиковую тарелочку. В этой тарелке я смешаю пену и клей. Открываем колпачок. Хорошенько встряхнем баллончик с пеной и добавляем пену. Итак, пену мы добавили. Можно кисточкой собрать те частички, которые захотели убежать. Теперь добавляем сюда клей. Клея нужно ровно столько, сколько мы взяли пены. Теперь все это нужно хорошенько перемешать. Ну вот, посмотри, какая чудесная у нас с тобой получается пенная краска. Давай добавим ей цвета. Сначала я возьму немного синей краски. Добавлю ее в нашу пену и хорошенько размешаю. Посмотри, какой красивый оттенок получается. Теперь я добавлю зеленую краску. Кисточку не забудь хорошенько вымыть. Добавляю и снова хорошенько все перемешиваю. Снова мою кисточку. Теперь беру желтый цвет. Мою кисточку и добавляю желтую краску в пену. Хорошенько размешиваю. Ну вот, у нас уже 3 цвета. Давай добавим последний, 4-й. У меня это красный. Мою кисточку и добавляем краску в пену. Краску можно уже на этом убрать в сторонку. Итак, хорошенько все размешиваю. Посмотри, как будто настоящая волшебная картина. Теперь вот такой чудесной, воздушной краской мы можем раскрасить нашу шляпу. Я беру нашу заготовку и начинаю украшать шляпу. Там, где ленточка, я добавлю красный цвет. Посмотри, как замечательно ложится краска. Какие чудесные узоры получаются. Затем я добавлю немного желтой краски. У меня она даже немножко смешалась с красной и зеленой, и получились радужные разводы. Верхушку нашей шляпы я раскрашу синей пенной краской. Она также может немного смешаться с красной, зеленой или даже желтой. Но тем интереснее. Посмотри, какая необычная шляпа у нас с тобой получилась. Осталось раскрасить только поля шляпы.
И тут у меня для тебя есть еще одна интересная идея. Если вдруг у тебя дома не окажется пены, чтобы получились вот такие чудесные краски, я предлагаю тебе взять салфетку. Мы с тобой берем обычную салфетку и рвем ее на небольшие кусочки. Затем эти кусочки нужно смять. И при помощи клея мы их приклеиваем к нашей шляпе. Посмотри, как здорово получается. Шляпа воздушная и немного пушистая. Вот только она белая. Давай теперь возьмем краску и раскрасим наши салфетки. Возьмем синий цвет. Хорошенько вымоем кисточку. Возьмем немного краски и аккуратно прокрасим края. Старайся слишком не приминать салфетку. Аккуратно дотрагивайся, словно бабочка садится на цветок. Теперь давай добавим немного зеленого. Моем нашу кисточку, добавляем краску и точно так же аккуратненько добавляем зеленые крапинки. Ну вот и все. Наша шляпа готова. Такой не стыдно показаться даже самому шляпнику. Надеюсь, что у тебя получилось намного лучше, чем у меня. И мы вместе сможем потом посмотреть на твои творения. До новых встреч! Увидимся в Бэби-клубе!